крышей. Кто-то на дорожку вышел. Отгадай скорей загадку. Кто же там стоит? Лошадка! Мы лошадку навестим, навестим, чем-то вкусным угостим, угостим. Мы лошадку навестим, чем-то вкусным угостим, чем-то вкусным угостим. Сено! Вот у дома с желтой крышей кто-то на дорожку вышел. Отгадай скорей задачку. Кто же там стоит? Собачка! Мы собачку навестим, навестим, чем-то вкусным угостим, угостим. Мы собачку навестим, чем-то вкусным угостим, чем-то вкусным угостим. Косточка! Вот у дома с синей крышей кто-то нам навстречу вышел. И встречает у крылечка нас кудрявая овечка.